Всем привет, Днепр на связи. Дело у нас к 21:00, у нас сигнал воздушной тревоги начался. И не просто так, беспилотники в области. Сейчас пишут, что в Новомосковске с минуты на минуту должны быть взрывы, будет работать ПВО. Что беспилотники пролетели изначально там Синельниковский, Павлоградский район, и вот свернули в сторону города Новомосковска. Беспилотники не только у нас, группа беспилотников в Кировоградской области, и даже пишут сейчас, что группа беспилотников летит в сторону Одессы. Так что во всех вышеназванных областях и населенных пунктах могут быть бабахи. У нас бабахи в течение дня были в Никопольском районе. Сообщается о том, что травмирован 70-летний мужчина. У него осколочные ранения и черепно-мозговая травма. Оказали помощь. Также повреждено какой-то социальный объект, предприятие, 5 частных домов, 1 пятиэтажка, задет сарай, автомобили, линия электропередач и газовод. Вот так. Нифига себе луна. Хо-хо. Друзья, смотри, какая луна. И опять такой вот гало можно. Это, не знаю, гало, не гало, но очень яркая луна. Гляньте, как круто. А что еще по информации к вечеру? Смотрел новое интервью Зеленского с CNN. Он сказал, что вот надеемся на скорое принятие помощи для Украины от США, потому что без нее мы не только не сможем идти в наступление, но даже не сможем обороняться. Также Зеленский указал на то, что сырский главнокомандующий сейчас разрабатывает 2 плана ведения войны. Напомню, что вчера на выступлении Зеленский сказал, что разглашать планы не будем, потому что план контрнаступления попал на стол в Кремль еще раньше, чем он начался. Вот так вот. Намекая на то, что крысы на корабле. Полундра, свистать всех наверх. Ой. Ну что, мне надо зайти поздороваться с мандаринами. По мелочи там скупиться и идти в укрытие. То что ну его нафиг, тревога. Страшно. Опа. Это новые мандарины какие-то. Нас не проведете. А не про лимон. Гляньте, какие лимон завезли. С Турции, ё-моё. Вот они. О, мед по скидке. Вот они, мандарины. Воздушный поцелуй, мандарины, вам. Когда-нибудь мы встретимся снова. На хурму скидка. О, что-то воняет здесь. Фу. Огурцы разобрали, гляньте, по 100 гривен Турция. Видите, и вот такие вот по 149. Обалдеть. Кто-то грыз, гляньте, грыз и не догрыз. Мышка грызла, не догрызла. А какой-то бурдулак, а тут бегал и все погрыз. Морква, буряк. Короче, все стандартно, все идет по плану. Так что, друзья, желаю вам хорошего, приятного вечера. Не смею более задерживать. Сейчас тут быстро. Бистро. Это ж как появилось бистро, да, знаете? Когда немцы во Францию пришли, они говорили: бистро, готовь. И когда кушать хотели, появилось бистро. Так, силь, сихер, все, короче, хватает. Не знаю, что вам еще рассказать. Я устал, я ухожу. Гречка подорожала. В общем так, друзья, сигнал воздушной тревоги. Могут быть и новые группы, могут быть и к нам залететь, опять бахкать будет. Так что соблюдайте субординацию. Берегите себя, своих близких. Кстати, когда, я не знаю, показывал, что меня спрашивали мартини. Вон, литр мартини 407 гривен. А есть какой-то маренго, видите, есть там вермут, пинаколада. Коктейли какие хотите. Видите, мартини, маргарита. Обалдеть. Уже готовый коктейль. И думать ничего не надо. Ну и пиво. Кто там говорил, что пива мало.
Вон Зиберт разобрали, потому что скидка, видите, разгребают. Спаивают нацию, просто спаивают нас всех к чертям. Ковбаси скидки нема. Так що Валерчик може не ходить. Скидки нема. Ладно, все. Я думаю, что это у нас не последний выход на связь. В случае чего выйдем еще. Что-то мне подсказывает, что все. Мы еще с вами встретимся снова.